Безусловно, у нас стоит условие, чтобы мы омолодили наш депутатский корпус для того, чтобы работать на перспективу прежде всего, для того, чтобы на протяжении вот этих следующих 5 лет наши депутаты набирались опыта и могли в дальнейшем выполнять функции работников в государственных органах власти. Потому что основной задачей для нас остается взятие власти и построение в Украине социализма. Кто бы что ни говорил из наших врагов, из наших оппонентов, мы продолжаем, безусловно, оставаться сторонниками социалистической идеи.